встретиться и поговорить о необходимости вакцинации и применения средств индивидуальной защиты. Я сейчас за первым этапом. Стационарный радар. Ограничение скорости 60 километров в час. О чем-то рядом, и там, где светится река, тихой рощи соединяет берега седой порочи. Are you coming here with me to run by my side so we can be free? Strange things do happen here, it's the time to leave. Even at our midnight, the willow tree. Are you coming here with me to run by my side so we can be free? Strange things do happen here, it's the time to leave. Even at our midnight, the willow tree. Are you? Are you coming here with me to run by my side so we can be free? Strange things do happen here, it's the time to leave. If we met at midnight, the willow tree. Are you coming here with me to run by my side so we can be free? Strange things do happen here, it's the time to leave. If we met at midnight, the willow tree. Are you?
Coming here with me to run by my side so we can be free. Strange things do happen here, it's the time to leave. If we met at midnight at the willow tree, are you coming here with me to run by my side so we can be free? Strange things do happen here, it's the time to leave. If we met at midnight at the willow tree. Are you coming here with me to run by my side so we can be free? Strange things do happen here, it's the time to leave. We met at midnight at the willow tree. Are you coming here with me to run by my side so we can be free? Strange things do happen here, it's the time to leave. We met at midnight at the willow tree. Мы находимся в комнате, которая при жизни Тургенева служила для гостей. Здесь основная знакомые друзья писателя, которые посещали Спасского сада. Например, Толстой, Бегович. Но эта комната имеет еще одно название. Ее еще называют комната Савиной. Божева. Она не съела, она ее потеряла. Она ее не доела. Мам, дай другую. Есть другого цвета?
Это, смотри, черный лебедь. Не переживай, и там боится не перелетит. Он там так и не снимает, это вообще. Да, ну, нормально, ты Просто не надо. Не надо, это колючее. Не надо им бросать, а то они тебе верить не будут. Так, давай вот сюда. Ладно, давайте, свои. Сейчас нарву тебе. Просто отпились. Улыбайся. На меня смотри. Ой, лошадка ушла. На меня. Арсюш, повернись, пожалуйста. Арсений, ну там села. А, мама села, лошадка. Повернись ко мне, сейчас папа смотрит. Арсюш, повернись лицом. Это просто
А мы подождем? Выглядывай, дочь. Не трогай, грязная ручка. Мать корова. Я тебе Я здесь. Так о чем мы будем?
Пресвятая Дева, Мать Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою. Вознеси над нашими главами и душами, аки голубица, светлую явленную и радость ожидания прими свою. Заступися и помилуй, Мати Христа Бога умоляющая, телом и душою показавшая нам людям благочестие, на пути идущего лукавых и нечистых удаляющая. Бога ожидающим приносишь ты радостное известие. Радуйся, пренепорочная, и радуйся, пресноблаженная. Светом небеси от этой радости все души согреваются. Образа Твои сияют помощью и верою нетленною. Чудными иконами Твоими разум с телом укрепляются. Возблагодарим Тебя, Дева, радости на сердце исполнение. В покаянии зовем Тебя, Ты душевной скорби победительница, вседержавная царица, всяким человеком наставление. Христа Бога родшая и веры православной сохранительница. Пресвятая Дева, Мать Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою.